Когда мы купили дом, конечно же, мы мечтали о камине в гостиной. Но решили обойтись малыми жертвами. Мы решили не строить дымоход, то есть не делать настоящий камин, а лишь имитацию. Муж сделал из гипсокартона. Как вы видите, это было очень быстро, он это все собрал. Недавно мы совсем поставили дубовые доски. Я смотрела в Pinterest, брала идеи. В этом году я не выдержала и наклеила пока временно обои самоклеящиеся с кирпичиком. Ну, а камин еще ждет продолжения. Настоящий камень и встроенный камин.